Сьогодні ми поговоримо про використання плитки та каменю в інтер'єрі, а розповість нам про це дизайнер Вікторія Файнблат. Керівник дизайн-бюро Вікторії Файнблат. Її роботи були відзначені на багатьох інтер'єрних конкурсах. В її інтер'єрах особлива увага приділяється деталям та сміливим візуальним рішенням. Чим плитка та натуральний камінь краще, ніж дерево? В первую очередь, конечно же, эти материалы лучше, потому что они более износостойкие, они более прочные. Эти материалы также есть морозостойкие, их можно использовать на улице. Это более универсальный материал для любого помещения. А дерево – это все-таки более мягкий материал, более капризный, которому нужны определенные условия для того, чтобы оно хорошо носилось и долго вам служило. Чи необхідно робити систему обігріву такої підлоги? Желательно, конечно же, ее делать, потому что это определенный комфорт в первую очередь. Натуральный камень, плитка, они сами по себе материалы очень холодные. И если летом в жаркое время вам может быть даже и приятно, что у вас охлаждающий, да, прохладный пол, то зимой это абсолютно некомфортно. И если вы не привыкли ходить в тапочках, дети бегают босиком, то, конечно, это обязательно делать. Кроме этого, очень много квартир, в которых зимой, несмотря на отопление, прохладно. И подобный подогрев – это дополнительный источник тепла, очень будет кстати. Я думаю, что в санузле, выходя из ванной, вам более приятно встать на теплый пол. Заходя домой, в коридоре, в холле, имея подогрев, ваша обувь стоит на теплом и особенно в мокрую в зимнюю погоду просыхает хорошо. В принципе, я рекомендую это делать, и в основном это самое правильное решение, если вы используете такие покрытия, сделать обогрев. Плитка – це дуже довговічний та зручний в прибиранні матеріал. А наскільки це дорого? Все зависит от того, какой материал вы выбираете. Конечно, натуральный камень, он дороже, чем плитка. Есть производители плитки, которые очень дорогие, которые брендовые. Есть очень большой ассортимент, из которого можно выбрать и найти абсолютно по своему бюджету подходящий вам материал. Да, натуральный камень, в нем не такое большое разнообразие недорогих вариантов, но плитка при этом, она абсолютно для любого кармана вы можете найти, начиная от самого-самого бюджетного и заканчивая очень дорогой эксклюзивной плиткой. А на сьогодні все. З вами була Анжеліка Гарусова та рубрика «Інтер'єр у деталях».